Привет всем! Мы рады видеть вас на нашей площадке. Сегодня мы поговорим с вами о якутском дубляже как о способе сохранения и развития родного языка. Друзья, внимание на экран. Сохранение якутского языка является актуальной проблемой в нашей республике. Все чаще подрастающие поколения говорят исключительно на русском языке. Одним из способов противостоять этому в последнее время стал дубляж кино и мультфильмов, поскольку именно от дубляжа во многом зависит восприятие зрителей. Вилюяна Никитина – языковой активист, руководитель движения ИЕ Тылкаскеле. Она научный сотрудник Международной научно-исследовательской лаборатории «Лингвистическая экология Арктики» СВФУ, занимается исследованием положения знаний детей якутского языка и проблем воспитания и обучения в многоязычной среде. Является ли дубляж качественным способом сохранения и развития родного языка? И какие иные подходы принесут результаты? Друзья, чтобы разобраться в этой теме поподробнее, вам нужно будет разделиться на две группы. Мечтатели – те, кто считает, что якутский дубляж кино и мультфильмов является качественным способом сохранения и развития якутского языка. Населению интересно смотреть известные произведения на родном языке. Этот интерес передается и подрастающим поколениям. Реалисты же – это те, кто считает, что дубляж – недостаточная мера для сохранения и развития родного языка. Массам такой подход не интересен, детям тем более. Нужны иные методы. При этом каждая из сторон должна стараться перекинуть на свою сторону больше людей с противоборствующей. В конце передачи у каждого из вас будет возможность поменять свою позицию, соответственно, свою точку зрения. При этом мечтатели будут справа. Реалисты – слева. Делимся. Итак, встречаем нашего героя. Руководитель движения ИЕ Тылкаскеле. Языковой активист и мама семейства. Вилюяна Никитина. Здравствуйте, Вилюяна. Пожалуйста, присаживайтесь. Здравствуйте, Вилюяна. Здравствуйте. Сейчас вам дается ровно минута для того, чтобы вы могли рассказать нам немного о себе. Меня зовут Никитина Вилюяна. Являюсь матерью двоих детей, младшим научным сотрудником Международной научно-исследовательской лаборатории «Лингвистическая экология Арктики» Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Уже более 11 лет являюсь языковым активистом. В данное время председателем республиканского общественного движения «ИЕ Тылкаскеле». Мы занимаемся сохранением, развитием языка саха. Начнем мы с небольшого блиц-интервью, соответственно, быстрые вопросы и быстрые ответы. Итак, первый вопрос. Почему важно сохранять и развивать родной язык? Потому что только сохраняя язык, мы сохраним свой народ, свою культуру и самобытность. Если мы говорим об различиях уровня владения как раз-таки родным языком между ребятами из столицы и улусов, есть ли такие различия, как вы считаете? Конечно, есть, но эти границы сейчас уже стираются, потому что в эпоху кибернетизации, когда интернет развито очень сильно, и даже в улусах, во всех поселениях есть интернет, и дети смотрят YouTube, и, соответственно, они начинают общаться с интернетом больше, чем с родителями, и поэтому там у нас преобладает русский язык, конечно. А как вы считаете, как родители должны прививать интерес к изучению родного языка у детей, и должны ли вообще? Очень просто. Всего-навсего общаться с ними. А должны ли они вообще прививать своим детям знания родного Конечно, языка? конечно. Только родители могут научить, привить любовь к своему родному языку, и только через язык развивается такое чувство, как патриотизм, любовь к родине. Отсюда начинается и личностное развитие, потому что только язык дает нам раскрыть свои
глубинные возможности, таланты, которые передаются из поколения в поколение. Вильяна, как вы пришли к тому, чем занимаетесь сейчас, как раз-таки к языковому активизму? Я начала заниматься общественной деятельностью, когда мой сын не смог поступить в сахаязычную школу, к сожалению. И я очень удивилась, что в столице своей родины я не могу отдать своего ребенка в сахаязычную школу, класс и так далее. И мы собрались с родителями, начали движение, и в том году мы дополнительно открыли 5 классов, якутских классов. С Очень этого и здорово. началось. На достаточном ли уровне сейчас поддерживается сохранение и развитие родного языка? Как вы считаете? Сейчас очень много инициатив по поводу развития языка родного. Но также и, конечно, в последнее время уделяется много внимания и государством, то есть республиканскими властями на развитие языка. Вот, фонд развития языка у нас есть теперь, да, который ежегодно финансирует определенные инициативы общественные. Спасибо, давайте поаплодируем. Итак, Вильяна, сегодня перед вами те, кто постарается вас узнать немного поближе, ну и подискутировать нашу сегодняшнюю тему. Это у нас и студенты, и рабочая творческая молодежь. Справа от вас расположились мечтатели. Это те, кто считает, что как раз-таки дубляж мультфильмов, кино является хорошим способом для сохранения и развития родного языка, поскольку он привлекает интерес населения и тем самым привлекает интерес и подрастающих поколений. Слева же от вас расположились реалисты. Они считают, что дубляж – это недостаточная мера для сохранения и развития якутского языка. Массам такой подход не интересен, а детям тем более. И нужны иные методы и подходы. Сейчас мы обращаемся к вам, к нашей аудитории. Друзья, поделитесь, почему вы оказались с той или иной стороны. Чем обусловлен ваш выбор? Давайте начнем в этот раз с реалистов. Все Мы включено? живем в информационном веке, и очень много существует альтернативных программ, в интернете можно набрать, очень много всего фильмов, сериалов, аниме, и очень сложно конкурировать с якутским дубляжом в плане того, что их очень много выпускается в количестве, и также время на дубляж... Якутскому дубляжу с этим сложно конкурировать, наверное. Да, потому что то, что выходит на русском языке, он первее выходит. А для того, чтобы дубляж перевели на якутский язык, достаточно много времени займет. Месяц, 2 месяца. А для новинок, как фильм «Мстители», это для фанатов это достаточно большое время. И в целом очень сложно конкурировать с этим. Мечтатели, пожалуйста. Я считаю, что якутский дубляж станет тем самой частью, которая будет развивать и популяризировать наш язык. Реалисты, пожалуйста. Я очень хочу, чтобы якутский язык развивался среди молодежи, да и вообще, но считаю, что дубляж произведений, мультфильмов, кино не самая эффективная мера, которую мы можем сейчас предпринять. Нам нужны свои проекты, которые уже будут конкретно нацелены на детей. Не нужно переводить чужое, а нужно делать свое. Пожалуйста, мечтатели. Я очень трепетно отношусь к своему языку и очень обеспокоен нынешним положением своего родного языка. И я очень хотел бы посмотреть фильмы на своем родном языке. Спасибо, давайте поаплодируем. Реалисты, пожалуйста. Нас, якутов, меньше чем. И мы живем в России, где основным языком является русский. И даже если мы будем переводить на наш язык чужие проекты, то их, я не думаю, что будут транслировать по Россия-1, например. Это локально. Да, то есть это только у нас будет. Будут смотреть только те, кому это интересно. Я в целом за то, чтобы развивали якутскую культуру, чтобы ее не забывали. И наша тема дубляжа, мне кажется, это очень хороший шанс двигаться дальше, не оставаться на месте.
Вот, все. Пожалуйста, ребят, еще мнение. Сейчас как раз дети смотрят с рождения практически YouTube, и там все на русском языке. То есть там с английского переводят на русский, то есть они смотрят с детства на русском языке, поэтому у них в голове все уже как бы на русском. Все. Ну, я считаю так. И Именно поэтому нужно развивать якутский Да, дубляж. да. Хорошо, спасибо, поаплодируем. Еще мнение, пожалуйста. Дубляж не подходит, потому что это, во-первых, некачественно по самому составу языка, во-вторых, потому что там нет денег. Дубляж — это не средство, а следствие. Почему переводят фильмы на русский язык? Раньше, например, не переводили фильмы на украинский язык или, может, белорусский, потому что было достаточно перевести их на русский язык, и их будут потреблять вокруг России все пространство. Якутский язык довольно локальный, и денег столько нету, чтобы сохранять с помощью дубляжа его таким образом. Поэтому я считаю, что лучше всего развивать свои проекты, тем более наиболее крутым проектом тут видится скорее мобильная игра, что все дети вот так вот в телефонах. И если по Якутску и по районам дети будут ходить и втыкать какой-нибудь Браво Старс на якутском языке, то это будет намного более успешно и скорее результативно. Такое мое мнение. Спасибо. Аплодисменты. Что, давайте перейдем к вашим вопросам, к нашей гости. Вильяне, пожалуйста, ваши вопросы. Вопросы со стороны мечтателей. Вот как раз заговорили о детях, и я хотела спросить, есть ли у детей самих интерес к якутскому языку? Но мы изучали детей дошкольников, ну и, конечно, школьники, но в основном дошкольников. В силу возраста у детей дошкольников у них еще не сформировался определенный интерес к языку, к этому приобщают родителей. Если у родителей есть интерес к обучению, к изучению, к общению на родном языке, то у детей есть этот интерес. А если у родителей нет этого, то, соответственно, у детей тоже нет. Поэтому это зависит от родителей, от предпочтений родителей. Пожалуйста, вопрос со стороны реалистов. Если мы получаем родной язык с детства, то будет ли проблемой в получении родного языка, в его изучении для ребенка, если он попадет в русскоязычный садик, и там будет общаться только на русском? То есть не будет ли это большой проблемой для того, чтобы вообще даже в будущем постичь родной язык, потому что он всегда идет с детства? Да, очень хороший вопрос. И это вопрос, который всех нас очень сильно беспокоит. И, естественно, это проблема. Поэтому мы, родители, настаиваем на том, чтобы наши дети воспитывались, ходили в детские садики с родным языком воспитания, обучения, потому что если ребенок сахоязычный даже полностью в 3 года пойдет в полный в детский садик с русским языком воспитания, то он может полностью потерять свой родной язык, если в семье никто специально не будет заниматься его лингвистическими умениями. Пожалуйста, ваши вопросы. Некоторые молодые люди стесняются якутского акцента, поэтому меньше разговаривают на нем. Что вы думаете по этому поводу? Я являюсь преподавателем иностранных языков, французского и английского. И я точно могу сказать, что без акцента овладеть другим языком это практически невозможно. Поэтому не надо стесняться акцента. Мы не русские, это наш второй язык. И если мы говорим на русском языке с акцентом, то это так и должно быть. И помимо якутского дубляжа, мультфильмов и фильмов, какие способы вы можете назвать еще эффективными для популяризации якутского языка, то есть родного языка?
Это прежде всего, конечно, уже производить свои мультфильмы. Да? Сейчас очень, в принципе, много мультфильмов и в интернет-пространстве, вообще в YouTube, и какие-то сайты есть. И, естественно, это книги. Все равно наши добрые книги, они никуда не уходят, они всегда помогают нам. А также создавать какие-то приложения, которые на телефоне. Пожалуйста, еще вопросы. Может быть, вместо якутского дубляжа и других инициатив, может добавить во всех школах обязательным изучать якутский язык? И в университетах тоже, поскольку мы находимся в республике, и у нас государственный язык также является якутским языком. Да, это было бы очень хорошо, если бы якутский язык был бы обязателен как в средних общеобразовательных учреждениях, так и в высших вузах. Да? Но сейчас у нас есть закон, согласно которому язык является именно добровольным. Язык обучения является не только обучение, то есть на каком языке обучается, но и изучение, то есть как предмет якутский язык и литература является добровольным. Поэтому, к сожалению, вот сейчас вот такая ситуация. Спасибо. Есть ли в наше время поколенческий разрыв? Да, сейчас вот до 12-13 лет дети уже плохо говорят на родном языке. Вот я уже говорила, да, треть плохо говорит, треть полноценно владеет языком, около 30% тоже владеют разговорным якутским языком, но они вставляют фразы на русском языке, и они вот эти фразы не могут перевести на якутский язык, на язык саха. А также около 30 тоже процентов, более 30% говорят на якутском языке с вкраплениями русских слов. То есть это тоже уже неполноценное владение, если они не знают перевода этого слова. Да? А 7%, вот мы выявили, да, 7% полностью этнических саха поселениях говорят на русском, и они понимают не полностью даже на саха, на своем родном, а практически и не говорят. Могут там какое-то одно слово сказать. Да? Поэтому у нас вот именно связь вот с детьми, вот молодежь более-менее так еще хорошо владеет языком саха, но уже дети пошли, уже они вот сейчас переходят где-то в 8 класс, они плохо владеют. И у нас вот прервалась, можно сказать, связь между поколениями. И если мы сейчас, мы молодежь, среднее поколение, не возьмемся за наш язык, мы можем потерять язык. Не будет языка, не будет народа. Поэтому вы правильно беспокоитесь. И уже не просто надо сидеть и беспокоиться, а нужно делать. Каждый человек может что-то внести, вклад в развитие, в сохранение, уже не в развитие даже, а в сохранение языка. Потому что если вот через 10 лет эти дети станут уже взрослыми людьми, уже язык может исчезнуть. Да. Спасибо, аплодисменты. Давайте заключительный вопрос со стороны реалистов. Во многих школах якутский язык преподают 1 или 2 часа. Как вы считаете, этого достаточно, чтобы хорошо знать язык? Нет, недостаточно. 1-2 часа в неделю, вот как практика показывает, да, как в городе Якутске, так и по всей России, и вообще исследования показывают, что изучение языка как предмета не дает возможности полностью овладеть языком. И необходимо именно обучаться на языке.
то есть преподавать математику на якутском языке, обучаться вот, любым другим навыкам тоже на якутском языке. Это необходимо. Только так можно сохранить якутский язык и вообще любой язык. Итак, друзья, у нас есть видеоопрос по теме нашего обсуждения. Поэтому просим, пожалуйста, внимание на экран. Как вы считаете, все чаще у нас фильмы, мультфильмы дублируют на якутский язык. Способствует ли это сохранению и развитию родного языка? Здравствуйте. Да, конечно, я считаю, что это очень даже способствует. Во-первых, дети, они как губка впитывают любую информацию, и у них, получается, в будущем, да, идет восприятие языков, потому что мозг, получается, у них будет способен воспринимать очень другую информацию. Кроме того, я даже считаю, что когда показывают фильмы или мультфильмы на якутском языке или на любом, когда идут субтитры, это также важно, когда ты читаешь, ты информацию больше запоминаешь. Это не только для детей полезно, но также и для взрослых. Мы же тем самым развиваемся, развиваем свою эрудицию. Тем более, когда мы между собой общаемся, да, погружены в эту среду. Даже когда ты едешь в автобусе, ты все равно запоминаешь, и это, тем не менее, показывает твое лояльное отношение вообще к населению и к тому, что тебе интересно это все. В принципе, как культурное явление может быть. Сейчас просто мы видим то, что чаще стали дублировать мультфильмы, кино на якутский язык. Вообще, как считаете, вот детям подрастающего поколения вообще интересны мультфильмы, которые переведены на якутский язык? Обычно я смотрю сам, чтобы посмеяться, но не больше. Интересно ли детям мультфильмы, которые имеют якутский дубляж? Ну, я думаю, не всем, наверное, все-таки. Не всем. По какой Потому что многие не понимают якутского языка. Вот теперешнее поколение, которые еще начальная школа, они не понимают вообще. Старшие классы еще понимают, а вот начальные... Как считаете, вообще нужно ли родную речь знать? Ну, конечно, нужно, надо. Однозначно. Да. А каким образом мы можем подвести подрастающее поколение к тому, чтобы они родную речь изучали? Ну, все-таки, наверное, да, показывать, делать дубляжи, показывать на родном языке мультфильмы. Все-таки, да. Как вы считаете вообще, какие есть альтернативные способы того, чтобы подтолкнуть подрастающее поколение детсадовцев, школьников к тому, чтобы они изучали родной язык, если мы говорим о якутском? Так, детсадовцев. Я, допустим, свою дочку отдала в группу якутскую, и она у меня там была погружена. И даже она у меня не говорит на якутском языке, да, но она знает обозначение слов. И когда ей говорят, она это показывает. Это очень здорово. Я была очень этому рада и приятно удивлена. Да, достаточно вырасти в деревне, да и все. А если мы говорим о городских ребятах? Городских. В принципе, конечно, им не интересно, им даже не обязательно. Но подтолкнуть их надо прям всякие... Тоже, как вы раньше сказали, сделать мультфильмы, анимации чисто на якутском, чтобы заинтересовать. Ну что, как мы видим из опроса, большинство респондентов считает, что родной язык все же нужно знать. Ну давайте зададимся вопросом. Как можно подтолкнуть подрастающее поколение к тому, чтобы они изучали родной язык? Окей, дубляж мы обозначили. Что есть еще? Ну, можно говорить с ними только на якутском. Ну или там, если совсем маленькие, можно сказки рассказывать наши собственные. На якутском языке. Вот еще мнение. Я думаю, нужно якутские игры продвигать. Там Хаблакамская и так далее. В школьной программе тоже можно. Вот эти все якутские. Вот некоторые дети не знают якутские игры. И типа можно было как-то их подтолкнуть к этому, типа соревнования побольше. Я знаю то, что есть, но только это день Государственный день Республики Саха-Якутия. Можно было посвящать этому. Увеличить охваты, да? Да, не один день, а, допустим, постоянно это делать. Да.
Увеличить охват. Хорошо, спасибо. Еще мнение, пожалуйста. Я считаю, что чтобы популяризировать якутский язык среди молодежи и детей, надо выпускать больше якутских мультфильмов, видеоигр, которые будут на якутском языке, и фильмов тоже якутских, которые будут интересны не только взрослому поколению, но и молодежи. Я думаю, что прежде всего это должно быть творчество, потому что всегда что-то людям интересно, и это показывается через творчество. Думаю, что круче всего будет, если создастся какой-то такой бренд, по которому люди будут делать собственное творчество. Например, какой-нибудь якутский Наруто. И тогда дети будут по нему рисовать, писать фанфики, писать что-то свое, и это будет их притягивать, и они будут вместе с этим сами развиваться. Потому что просто так это никогда не происходит. Можно еще провести клубные встречи, например, читать сказки, как раньше говорили, но именно в школе, вместе с другими ребятами и обсуждать клуб. ее. Пожалуйста, давайте перейдем к стороне мечтателей. Чаще всего носители языка живут в деревнях, улусах. Я думаю, было бы классно выезжать куда-нибудь из города и общаться лично с кем-нибудь, кто знает язык хорошо. Погружаться в естественную Да. среду. Хорошо. Мне кажется, надо детей с раннего детства общаться с детьми побольше на родном языке. И в школах также обучать тоже на якутском языке. Во-первых, считаю, что нужно развивать актерское мастерство в плане дубляжей фильмов и мультфильмов, и потом начать выпускать мультфильмы именно якутские, чтобы наших детей и будущих, чтобы их окружало именно наш родной язык, а не привычный русский язык, чтобы потом нам не было трудно говорить с ними на русском языке. Вилена, какое ваше мнение на этот счет? Как вы считаете лично сами? Ну, прежде всего, как я уже говорила, это общение в семье, язык начинается с семьи, но, естественно, как мы уже отметили, да, прежде всего очень большую роль играет вот образовательная среда. То есть это сахаязычные школы, детские сады должны быть. И сейчас вот во время информатизации, конечно же, нужно и развивать вот с этой стороны, да, то есть это игры, видеоигры, приложения, какие-то мультфильмы, ну и дубляж, он тоже необходим. Спасибо, поаплодируем. Вот мы сегодня говорили непосредственно и о том, какие есть методы, но давайте вообще зададимся таким более глубоким вопросом. А для чего необходимо изучать вообще якутский язык? Для чего он необходим, допустим, отдельно носителям языка, самим представителям народа Саха, и для чего он будет необходим для представителей других национальностей? Давайте таким вопросом зададимся. Ребят, какое у вас мнение? Для сохранения культуры народа. Почему абсолютно каждый должен понимать для себя то, что ему важно учить язык родной? Давайте другие варианты послушаем. Чтобы общаться с людьми. Например, вот человек очень интересен тебе, а ты не можешь с ним заговорить, потому что ты не знаешь якутского языка, а он говорит только на нем. И чтобы разговаривать, найти общий язык, я думаю, неплохо было бы научиться, и тем более себе в копилочку тоже. Я знаю якутский язык. Это никак не помешает. Хорошо, Пускай спасибо. Без знания родного языка невозможно полноценное участие человека в жизни народа, развитие культуры и искусства. Вилена, какого вашего мнения на этот счет? Дубляж — это очень, конечно, нужный метод привлечения детей к языку, нужный, необходимый, потому что, вот, допустим, фиксики сейчас перевели же, да, дети очень хорошо любят смотреть этот мультфильм, допустим, моя дочь и наши родственники смотрят этот мультфильм и уже приобщаются к науке через язык. Там же
объясняют вот именно жизнь, какие-то законы физики. Явления. И, да. И вот, допустим, моя дочь уже, смотря этот мультик, рассказывает мне, что вот оказывается вот этот провод какой-то, если это подключить, там что-то есть, что какие-то объясняет какие-то явления, и это уже наука через язык. То есть это не только повседневное общение, да, но и уже глубинное знание языка. Поаплодируем. Но да, хотелось бы добавить, что это не должен быть единственным способом развития, потому что обязательно нужны дополнительные меры развития языка. Вильяна, какой совет вы бы хотели дать нашим сегодняшним ребятам, нашей аудитории? Ну, я очень рада, что здесь сидят молодые люди, которые заинтересованы изучать якутский язык, культуру, знать, говорить, и не только знать, говорить, но и развивать, и этим болеют, и что-то хотят сделать для этого. И прежде всего, я бы хотела пожелать, чтобы в будущем, или, не знаю, уже с вашими детьми вы общались в семье только на своем родном языке, потому что до определенных лет, то есть до 7 лет, это самое чувствительное время, когда ребенок чувствительный вообще к языку. И в это время нужно общаться только на родном языке, потом после этого переходить на русский и далее на иностранные языки, потому что в науке уже доказано, что сперва ребенок должен овладеть родным языком, потом переходить на другие языки. И внести какой-то свой вклад в развитие, в сохранение языка. Но это вот, если вы передадите уже своим детям, это будет один вклад. Второй вклад, возможно, вы займетесь каким-то общественным полезным делом, да, чтобы сделать побольше контента в интернет-пространстве. Спасибо. Поаплодируем. У нас получилась очень интересная дискуссия, однако сейчас уже наступил тот самый момент истины, когда вам нужно определиться. Сейчас мечтатель, который убедился в аргументах реалистов, может перейти на ту сторону. Или же, если реалистов убедили аргументы мечтателей, они тоже могут поменять свою позицию. Да, друзья, если поменялась ваша точка зрения, вы можете поменять, соответственно, группу, поэтому определяемся. Ну и на счет 3 можно будет перейти. 1, 2, 3. Давайте поаплодируем. Пожалуйста, ответь, почему ты все же решил поменять свою точку зрения? Думаю, что очень сложно все-таки развивать якутский язык, но и дубляж — это один из неплохих способов для того, чтобы развить хоть в каком-то виде. Главное — идти в нужном направлении и развивать его. Спасибо. По традиции нашей передачи, Вильяна, у вас есть возможность определить лучшего участника. Кого вам бы хотелось отметить? Наверное, вот эту девушку, как зовут? Юлиана. Ага. Ну, она больше всех, наверное, аргументов привела, говорила, и хотелось бы ее отметить и подарить ей свой презент. Юлиана, да, пожалуйста, мы тебя приглашаем пойдем сюда. Юлиана, что вы подготовили для лучшего участника? Это книга на якутском языке «Уматар улларар тапталым». Это рассказы, повести о любви наших писателей-классиков. И эта книга была издана в Бичек, Аяр. Ага. Сейчас очень много интересных вот для молодежи тоже книг. Пожалуйста, покупайте, там читайте, развивайте свой язык. Давайте поаплодируем. Спасибо. Пожалуйста, расскажи нам немного о себе. Меня зовут Егорова Юлиана. Я учусь в колледже искусства и культуры.
сейчас мы приглашаем вас всех подняться сюда, на наш подиум, для того, чтобы мы еще могли немного пообщаться друг с другом, ну и с нашей гостьей Ильяной. Пожалуйста, поднимайтесь сюда. Это была программа «Я молодой» С вами были ее ведущие Лена Гагарина. и Антон Васильев. Будем развиваться вместе. На благо себя и родной республики. Всем пока! Ну, мне очень понравилась вообще тема, потому что это очень актуальная тема. И транслировать такое обсуждение среди молодежи полезно.